Знаешь, почему ты постоянно ругаешься в отношениях? Я могу тебе сейчас на 2 пальцах объяснить, вот на этих 2 пальцах. Первое. Ты получаешь стимул, провокацию извне. Второе. Внутри твоей головы срабатывает реакция на стимул. Вот и вся история. Собака Павлова. Вспоминай, если не помнишь, перечитывай. Все предельно просто. Ты свой мозг выдрессировал для того, чтобы участвовать в этой ерунде. Тебя провоцируют, ты вовлекаешься. Тебя провоцируют, ты вовлекаешься. Это в автоматическом режиме. Ты ничего не можешь с этим сделать в моменте, потому что эта реакция, она опережает твое сознание. В шапке моего профиля есть ссылка. Тыкай в нее пальцем, переходи и учись. Все предельно просто. Удачи тебе!